выдалось свободное время, немножко порыбачить, отдохнуть. И фидера прикормили, только разложились. На фидер одна поклевка была. Достал спиннинг и с первого заброса, вот, сейчас покажу, еще сидит. Смотрите, какой окунявчик. На вертушечку, на желтую. Ну, сейчас еще покидаю. Может, еще что будет. Так что вот, начинаем рыбалку. Время 5 часов. К вечеру дело. Погодка сегодня то солнышко, то дождик. Ветер сильный, вообще капец. Ну, посмотрим, как будет ночью клевать. Будет, не будет вообще. Будем сидеть с ночевой. До утра посидим. Завтра домой поедем. Желаем приятного просмотра. Все, походила со спиннингом. Еще одного окунишку поймал, побить. О! Мелочко поклевки начались. Елец клюнул. Сейчас хорошая поклевка была, но никого не вытащил. Ну, вроде поклевывать начало. Так что будем ждать леща. Парики нормальные. Рыбка поклевывает. Ветра бы еще не было, ветрище дует. Что-то вообще голяк какой-то. Тыкнет раз и все. Ветер то перестанет, то снова задует. Ветер сменился на северо-западный. Что-то фиг поймешь, в какую сторону вообще дует. Там тучи в одну сторону, здесь в другую. Это все крутит. Да, погода. Ладно, хоть дождя нету. Загнуло хорошо.
Ничего, заглотала. Сорожечка. Скажу по секрету, на сало. На опарыши не берет. На такой шматок. Че, уже нет. О, только камеру включил и поклевка сразу. А так полчаса уже не было. О, смотрите. Что-то есть. А до этого вообще не клевало. Полчаса, наверное. Вот как камеру выключил, ни одной поклевки не было. Ну, кто-то тянет. Вот. Ну, давай. Давай, давай. Подошел. Уже темнеется. Что? Темняется, говорю. Скоро темно будет. Не знаю, есть что нет. Нет, ничего нет. Рано дернул. Скучно сегодня. Вся надежда на леща, который будет ночью брать, если будет. Ветер немножко вроде стих. Надеюсь, не поднимется больше. О, о. О, о, смотри, да нифига. Опять щука там, что ли? Хапает. Во, повела, смотри, что. Ох, бля. Нихера, сорожка. Щука. О! Сорожоночка. Наконец-то она взяла. Ай да явлю, ай да молодец. Начала поклевывать. Посмотри, ветер как назло подул опять. Короче, у нас тут поклевок пока нету. Аккумулятор с фонарем взяли, а аккумулятор ни хрена не пашет. Лампочка зеленая горит, а напряжения вообще нет. Замыкаешь контакты, даже не искрит. Короче, хана аккумуляторов. Протрясли его в прошлый раз. В прошлый раз он работал нормально и заряжался. Мой последний аккумулятор тоже также раз брали нормально, а на другой раз пришлось его сдать нафиг. Попробуем это дома зарядить, если не будет заряжаться, тоже сдадим его. Надо купить нормальный аккумулятор на усе небольшой на рыбалку и брать его. Ладно, будем с фонарями рыбачить. Наконец рассвело, на улице холодище. За ночь я поймал всего 4 подлещика. Вообще не клевало ничего. Вот сейчас сорожка крупная сошла, хорошая.
Сейчас расстрел лодок. Может что-нибудь поклюет. Смотрим. Да, налима поймали одного. На отцовскую удочку поймал, пока он спал. Вытащил налима. Ну, на килограммчик где-то. Ну, покажу. Ну что, закончил я рыбалку уже. Посплю немножко на дорожку. Отец еще рыбачит. Ну, так, улов небольшой сегодня. Ну, всем хватит. Пожарить хватит. Коту немножко мелочь. Ну, сейчас покажу, что поймал. Так, вот. Хвост налима торчит у нас. Так. Ой. Ну вот. Налимчик. Подлещички. 4. А, 5 вот поменьше. Сорожечка. Ничего, одна. Окунек такой же на спиннинг. Ну, и налимчик вот. Это самый крупняк у нас. Морда. Ну, что тут получается? 5, 6, 7, 8, 9. Так, раз, два, три. Вот еще сорожка. Ну, что тут, 15, наверное. Так, 5 подлещиков. Сейчас 2 окуня, 7. 2 сорожки. 9. И уклейки тут что? 10, 11, 12, 13, 15, 16. Пискан даже один. Пискарик. Ну вот, такой у нас улов на сегодня. Все, сейчас все закидаю. Сейчас закидаю все в машину. И часик другой посплю. Ехать 100 километров примерно. Лучше сейчас поспать, чем за рулем уснуть. Ну все. Всем пока.